Знаете, как есть мужская профессия? профессии? печь хлеб, держать оружие. Да, я пекарь по профессии. Первая моя профессия – это пекарь. Я выпекал хлеб. Ну, в армии научили держать оружие. Так что, извините, уже как раз тут уже есть свои нюансы. Любую ты делаешь, допустим, вещь, надо делать ее как-то с душой. То есть сам хочешь держать оружие, хоть печь хлеб. Ингредиенты одни – вода, мука, соль, сахар. И все. То есть там, ну, дрожжи, конечно, понятно, что. Это, все с и просто. Как, все все э, простое, элементарное. Ничего такого сложного нет. Душу ему надо укладывать, как и оружие. Это у меня три девки, мама, жена и дочка. То есть понятно, что три девочки, и меня за ними, то есть понятно, что они переживают за, за меня, я переживаю за них. Дочь пока не понимает, понятно, что она гордится, что папа уехал, там папа воюет, на форме видит же, что фига, с оружием бегает. Фу. Вот, она еще не понимает. А жена и мама, понятно, что она переживает. Когда вернулся первый раз, где-то месяца через три, когда я пробыл здесь, ну, в принципе, я говорю, то есть аж слезы наворачивались. То есть, ну, это сентиментальная С мужчиной играет. Мужчина не плачет, мужчина отчается. Ну, тут, скажем так, от радости были. Знаете, очень необычно ходить, когда ты приходишь вот, в отпуск, необычно ходить, потому что ты привык к ним, допустим, и непривычно смотреть на людей скажем так беззаботно ходят все дела то есть все равно какие-то нюансы какие-то препятствия между нами люди которые не захотели каким-то разным причинам то есть у каждой есть свои причины то есть почему человек не захотел пойти все дела но человек когда сознательно не пошел для меня это дико понятно что ты не забываешь что ты здесь но все равно ты чувствуешь что ты здесь и спасибо вам конечно проезжайте что дайте часть этого домашнего уюта, домашнего сюда вы приводите сюда то есть и пускай на 5 минут Пока ты кушаешь, пока ты кусаешь, ты это вкусовые качества, ты чувствуешь, ты уже понимаешь, что ты вроде на 5 минут это долго.